Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Realistic PES, и с вами я, ваш проводник в мир футбольных симуляторов. Strikers продолжает рассказывать о своем футбольном симуляторе, раскрывая те или иные подробности игрового процесса. Конечно, они это делают несколько муторно, через какие-то интервью с разработчиками, где обсуждают какую-то банальную вещь. Но для тех, кто интересуется UFL от Strikers, я думаю, эта информация будет интересна. Да и для тех, кто особо не ждет и ни на что не рассчитывает, я думаю, будет не лишним узнать, что же они там планируют. Поэтому в сегодняшнем видео обсудим их последние новости из стана разработки. Итак, начинают разработчики с разговора об игре голкиперов. И если так обратиться к прошлому, я до сих пор помню, как во времена 14, 15 FIFA и PES были активные дискуссии об игре голкиперов. По истечению времени все эти разговоры как-то сошли на нет. Тут же они снова поднимаются и в целом обсуждается, как же голкиперы играют в UFL. Если вкратце, то здесь на игру голкипера влияет два фактора, как-то ни странно. Сами голкиперы и возможности и характеристики бьющих игроков. При этом разработчики также честно отмечают, что работа над игрой голкиперов — это чуть ли не один из самых сложных моментов разработки всего футбольного симулятора. И с их же слов, разработка игры голкиперов — это как будто бы какой-то совершенно иной мир. И на самом деле с этим трудно поспорить. И исходя из футажей, которые они также демонстрируют, можно заметить, что даже самые очевидные удары, которые голкиперы вроде как могут отразить, они иногда пропускают. Насколько это реалистично, оставляю на откуп вам. Также раскрывается тема финтов UFL, поскольку все ожидают, что игра будет похожа на FIFA, а значит, что там можно будет использовать финт на финте. Разработчики эту теорию немножко опровергают, ну и в целом демонстрируют новые финты. Они также сообщают, что в будущем планируются персонализированные финты, которые будут доступны ограниченному количеству футболистов, но это лишь в будущем. Сами же разработчики отмечают, что они стараются подойти к этому моменту, более-менее щепетильно, в том плане, что какие-нибудь защитники, не смогут вспомнить финт, так же, как и атакующие футболисты. Еще один немаловажный момент, который лично и мне показался интересным, вкратце разработчики обсудили момент аркадности. Было упомянуто, что игрокам вроде как не хочется наблюдать во время игрового процесса каких-то несвойственных моментов, которые могут происходить в реальном футболе. И при этом же разработчики отмечают, что в игре, конечно, не хотелось бы, чтобы множество моментов было забито как под копирку. Ибо возникает соответствующий вопрос, какой в этом интерес. И что не менее примечательно, они не говорят ни слова о простоте или сложности геймплея. То есть аркадность геймплея обсудили так. Абстрактно. Они понимают и они не хотят, чтобы геймплей был совсем уж аркадным, но в то же время также не упоминают о других аспектах, которые могли бы повлиять на ту самую аркадность. К вопросу о том, чем же занимаются разработчики в преддверии релиза игры и какие задачи они перед собой ставят, прежде чем выпустить игру, они толком ничего не ответили, сказав, что каких-то конкретных целей нет. Они просто смотрят на игру, постоянно ее тестируют и каждый раз находят что-то новое, что нужно было бы изменить, исправить или вовсе убрать из игры. И один из таких моментов — это столкновение футболистов, поскольку, со слов же разработчиков, игроки могут вести себя не совсем свойственно после столкновения, подката или какого-то иного грубого отбора мяча. И поэтому они стараются прийти к общему консенсусу и сделать что-то такое, более свойственно реальному развитию событий. Это к разговору о том, почему же разработка игры так затянулась и почему до сих пор дата ее релиза для нас неизвестна. И помимо всех прочих футажей, которые успели показать в этом ролике, нам также продемонстрировали вкратце систему штрафных ударов, которая, будем честны, буквально-таки напоминает нам FIFA, если вы в нее, конечно, играли, то есть небольшой желтенький прицел и, соответственно, подача в штрафную. Однако, как именно будет выглядеть и чувствоваться исполнение штрафных ударов, касаемо удара по воротам непосредственно, об этом остается только догадываться. И подытожим мы весь этот рассказ последним вопросом, который прозвучал в ролике. На какую реакцию в целом разработчики рассчитывают и какие у них, соответственно, планы. Касаемо планов был абстрактный ответ о том, чтобы все работало перед релизом, а вот касаемо реакции, здесь очень даже интересно, поскольку разработчики и сами осознают, какая может быть реакция у игроков. Упоминается упреки в мобильности проекта, о том, что он незавершенный, то, что ожидания всех этих нескольких лет просто впустую и все дела. И опасения Strikers более чем обоснованы, ведь если заглянуть в комментарии под видео, неважно, под нашими роликами или под
их роликами, где превалирует западная аудитория. Помимо слов поддержки, также немало и хейта, просто за сам факт наличия этого продукта. Но я вам напомню, вспомните другой проект от другой студии под названием Голос, там еще все хуже. Поэтому в комментариях же под нашими роликами предлагаю относиться к UFL, более чем спокойно. Ребята стараются, и я думаю, что в лишний раз упрекать их в чем-то, по крайней мере в агрессивной форме, уж явно не стоит. И на этом очередной дайджест по UFL подходит к своему завершению. Что хотелось бы отметить? Да в целом ничего нового. Разработка ведется, и остается только похвалить разработчиков за их открытость, то, что они не стесняются показывать внутреннюю кухню, рассказывать о каких-то моментах и в целом поддерживать хоть какой-то интерес к своему детищу. В комментариях под этим роликом не забудьте поделиться своим мнением касаемо увиденного. Ну а также не забывайте поддерживать это видео своим лайком, чтобы помочь ему с продвижением. Подписывайтесь на канал, если находитесь здесь впервые. Ну а у меня же на этом все. Всем спасибо за просмотр и вашу активность. Всем удачи и до скорых встреч.